Рано или поздно перед каждым мебельщиком встает вопрос, какой криволинейный станок взять для собственного производства, будь то начинающий мебельщик или производитель со стажем. Представляю вам один из самых популярных станков производства Delta Machinery – DM108. Данная модель поставляется на российский рынок с 2015 года и давно уже зарекомендовал себя в кругу мебельщиков. На первый взгляд, данная модель ничем не отличается от конкурентов, но на самом деле имеет ряд преимуществ. Ну, обо всем по порядку. Станок выполнен в напольном исполнении и имеет давно зарекомендовавший себя клеевой узел, состоящий из двух валов. Один вал нанесения клея наносит на деталь, соответственно клей, другой на кромку, что обеспечивает надежное склеивание. В отличие от станков с ременной передачей, наш оснащен надежным цепным приводом. И вам не придется каждые 3 месяца покупать новые ремни. Данный станок имеет 2-литровый клеевой бак, имеющий нижнее расположение. При аварийном отключении электроэнергии остатки клея не будут выливаться на станину, как это бывает у станков с верхним расположением клеянки. Кромочный канал оборудован гильотиной для предварительной обрезки кромочного материала толщиной до 3 мм. Управление гильотиной происходит автоматически от концевого переключателя при прямолинейном кромлении и от педалей при криволинейном кромлении, а также от счетчика, расположенным на панели управления. Одной из ключевой особенностей данной модели является наличие 2 педалей, одна из которых запускает подачу кромки, а другая – процесс срабатывания гильотины. Таким образом достигается минимальный припуск с каждой стороны детали. Данная особенность является незаменимой при кромлении крупногабаритных криволинейных заготовок. Педаль на запуск ставят в начале станка, педаль на гильотину с другой стороны, что позволяет осуществлять процесс кромления крупногабаритных криволинейных заготовок одному человеку, без помощи коллег. Далее за клеевой системой и гильотиной следует зона прижима, состоящая из одного приводного ролика и 4 допрессовочных. Допрессовочные ролики можно быстро снять в случае надобности для кромления криволинейных деталей. Второй особенностью данного станка является станина, выполненная из 5-мм стали, что исключает всевозможные ее деформации от температуры и тяжести заготовки. Обратите внимание на направляющие элементы стола. Они выполнены из цельного профиля, разрезанного перед установкой на станок по размеру станины, и, соответственно, не допускается перепад высот, и плита полностью прилегает по всей площади к поверхности клейноносящего ролика. Все управляющие элементы станка располагаются на передней панели. Процент рекламаций по данному станку близок к нулю. Но если даже вам понадобятся расходные материалы и запасные части, то они всегда есть на нашем складе. При использовании данной модели станка я рекомендую клеевой материал фирмы Nobel с диапазоном рабочей температуры от 110 до 150 градусов. Это позволит исключить деформацию даже самого деликатного кромочного материала.